Один из недавних выпусков я решил окончить фрагментом трансляции одного российского стримера, где он меня критикует. Сегодня с этого фрагмента начнем. Бля, жертвы и здоровье. Вы понимаете, что, условно, при взятии Берлина того же самого погибло 300 тысяч человек? Ну, до 300 там по разным оценкам, 1000 человек погибло. При взятии Берлина, блядь. Вот Кац бы сидел и переделал вот такой: блядь, куча русских людей погибла, за что? Точнее, он бы по-другому говорил: куча советских людей погибла во имя чего? Чтобы взять этот Третий Рейх, а зачем? Ведь столько погибло. Вот это вот нытье бы было, блядь. Ну надо было взять Берлин, надо было, блядь, победить фашистов. Ну надо было. Но это интересы государства, к сожалению, они стоят выше интересов отдельно взятого человека. Интерес отдельного взятого человека — это съебаться от мобилизации, в какой бы он стране не был. Скорее, ну если он не патриот, конечно, но от обычный гражданский нормис он будет пытаться текать по-всякому. В прошлый раз я обратил внимание на странное сравнение донбасских городов с Берлином. С каких пор русскоязычные жители востока Украины, родственники которых зачастую живут в России, с каких пор они тождественны берлинцам из 45-го? Сегодня я выделю в этой речи другое. Этот молодой человек, родившийся и выросший при Путине, действительно проникся официальной риторикой, согласно которой существует некое отдельное от граждан государство. Оно не создано людьми для людей, а имеет какие-то отдельные от граждан интересы. Например, у него в 21 веке может быть какой-то собственный интерес уничтожать этих граждан в безлимитных количествах. В пример ставится Великая Отечественная война, которую и так принято вспоминать в любой непонятной ситуации. В 40-е, без преувеличения, вся страна вынуждена была отражать нападения настолько, что на фронте гибли сыновья членов Политбюро. Но сейчас война совсем другая. Молодой человек, которого она напрямую не коснулась, может сидеть в студии и вальяжно рассуждать о жизни и смерти сотен тысяч сограждан. Именно такая вальяжность преподносится официозом как патриотическая позиция. В подобной системе ценностей патриотизм проявляется в том, чтобы убить в себе сострадание к людям, живущим с тобой в одной стране. Погибшие, пропавшие без вести, искалеченные мужчины, их разрушенные семьи – это все типа государственный интерес, против него нельзя протестовать. Кто сам никуда не призван, тому положено с холодным цинизмом говорить как о людском ресурсе, о тех, кому не повезло. Это одна из главных составляющих путинской этики. Если ты сам не пострадал, другим ты сострадать не можешь. Как минимум, мол, надо пройти мимо чужого несчастья, а лучше с комсомольским задором двинуть речь, что так и надо, не уточняя, кому конкретно надо. Характерно, что тот стример сам вспомнил про мобилизацию, которой совсем скоро будет ровно 3 года. Ему, в отличие от многих других спикеров с избирательной памятью, не нужно напоминать: очень большую долю воюющих в российской армии составляют мобилизованные. Другие спикеры старательно делают вид, что само слово «мобилизация» связано исключительно с Украиной. Заметили мы и другое. Называя совершенно от балды цифры потерь при взятии Берлина, тот стример решил поиграться именно с числом в 300 тысяч. Это как раз примерное число бессрочно мобилизованных. По словам Путина, их было 318 тысяч, по данным Минобороны 302,5 тысячи. Кстати, за счет чего образовался разрыв, сравнимый с мужским населением небольшого города, никто до сих пор не объяснил. Эти числа могут показаться абстрактными, далекими от повседневной жизни, как, например, судьбы тех, кто брал Париж в 1814-м. Но война в Украине не где-то далеко, она идет прямо сейчас, а потери на ней не абстракция. Даже в нашей редакции есть те, у кого погибли знакомые, причем с обеих сторон. И мирные, и военные. Кто-то не погиб, но его привели в военкомат провинциального российского города, чтобы сверить документы. И с тех пор его жена живет как вдова, а ребенок растет без отца. Для многих наших зрителей все эти проблемы тоже близки. Смерть стала их новым соседом, постоянно рядом. Гибнут бывшие одноклассники и сокурсники, коллеги, знакомые. Особенно много историй про знакомых знакомых. Прочитаю один из комментариев под своим видео. Похожих написаны уже тысячи, если не десятки тысяч. Приятель мужа пошел в военкомат с дочкой. Узнать, в чем дело. Ушел прямо оттуда, дочку приехала, жена забрала. Погиб через полгода, не похоронили, потому что тело не вернули. Дочке 4 года было. Он говорил: да просто узнаю, все пацаны пошли же, чего я как крыса.
Герой истории, как и многие другие, явно получил повестку с требованием прибыть для сверки документов или уточнения данных. Человек получил официально оформленную бумажку с подписью и печатью и законопослушно пошел узнавать, чего от него хотят. Я бы тут не иронизировал над словами «пацаны пошли, чего я как крыса». По форме звучит, конечно, грубо, но по сути это про то, что человек решил подчиниться правилам, которым подчинились люди вокруг. И раз уж вызвали что-то сверить и уточнить, значит, надо прийти. Можно даже ребенка с собой взять. Ведь представлено все как какая-то недолгая и несложная процедура. Дело 20 минут. Войти и выйти, а потом на детскую площадку или в парк. В документе же не было написано «Мы хотим убить вас на фронте». Но человека убили. Может быть, дочка до сих пор его ждет. Ведь детям часто не говорят, что отец погиб. А у кого жив, тем не говорят, что отца мобилизовали. У таких детей папа уже почти 3 года подряд где-то путешествует или ушел в дальнее плавание и никак не вернется. Упомянутой в комментарии девочке в 22 году было 4 года, и в этом сентябре она, скорее всего, пойдет в 1 класс. Кого-то из одноклассников за руку приведет в школу папа, но не ее. Как он выглядел, знать она будет только по фотографиям. И это всего один комментарий, где не названы ни имена, ни места. Но откликов под выпусками уже наберется на многотомную книгу памяти. Часто и порой не без причины возникают разговоры, мол, уехавшая оппозиция пребывает в своем либеральном пузыре. Но непонятно, в каком пузыре пребывают спикеры, которые, находясь в России, благодушничают на тему войны и некоего государственного интереса, который идет вразрез с интересами подавляющего числа граждан. Очень часто такое благодушие свойственно людям, которые не подлежат мобилизации по возрасту. Например, один из бывших сотрудников Соловьев Лайв, работавший под псевдонимом Армагеддоныч, в 22 году сравнивал уехавших от мобилизации россиян с животными. Стадо копытных, стая птиц, косяк рыб, толпа, ведомая инстинктами, лемминги и так далее. В 22 году ему было 63, что сильно выше мобилизационного возраста. На тот момент было известно лишь об одном на всю страну мобилизованном 63-летнем россиянине Александре Ермолаеве из Волгоградской области. Тогда произошел большой скандал, и мужчину отпустили домой уже на 3-й день. Случай тот был исключительный. В целом, российский мужчина за 60 может сколь угодно поддерживать войну издалека и с комфортом. Рассуждать о тех, кто не хочет идти на фронт или отпускать туда родных. Социологические опросы, кстати, показывают, что поддержка войны наиболее сильна именно в этой полувозрастной группе россиян. Примерно то же самое, видимо, относится и к тому стримеру. Разве что, судя по соцсетям, в 22-м ему было не за 60, а меньше 18. Если уж удачно проскочил тот период времени, чего бы не порассуждать о других, менее удачливых. В одном из недавних роликов мы попробовали прикинуть реальное число российских потерь убитыми. И получилось, что 3,5 года так называемой спецоперации эквивалентны 150 годам советской войны в Афганистане. Оценка наша, похоже, оказалась точной. Медиазона оценивает количество убитых на фронте россиян, без учета пропавших без вести и погибших из ЛДНР, в 219 тысяч человек. Советская армия в Афганистане теряла убитыми в среднем 1500 человек в год. 219 тысяч – это как раз 146 лет Афгана. Число это было выведено, несмотря на невозможность подсчитать избыточную смертность. Данные о ней Росстат в 2024 году решил засекретить. Однако Медиазона ведет примерные подсчеты, исходя из реестра наследственных дел. При этом 125 681 погибший известно поименно. Это уже не приблизительная статистика, а подсчитанные некрологи и таблички на кладбищах. Никто из этих людей не должен был погибнуть. Бахмут не Берлин, его не нужно было брать штурмом. Евгений Пригожин в боях за Бахмут, по его же словам, положил 20 тысяч солдат. И единственное, чего добился, сделал бездомными 70 тысяч жителей города, русскоговорящих людей, живущих по соседству с Россией. После сражения за Бахмут более 2 лет ушло, прежде чем был взят Часов Яр. Вернее, территория, где он прежде находился. Расстояние от окраин одного городка до окраин другого всего 5 километров. 2 года ушло, чтобы их пройти, убив при этом огромное количество и россиян, и украинских солдат.
лишив дома 12 тысяч жителей города, чтобы в итоге получить тонны разбитых кирпичей и поломанных бетонных плит. За Часовым Яром следует 70-тысячная Константиновка. По населению она как Бахмут, а по площади больше в 1,5 раза. Там, по мнению Путина, цикл должен повториться, как и в Покровске. Про агломерацию Дружковка-Славянск-Краматорск мы уже говорили. Сейчас там живут сотни тысяч людей, но в путинской логике место это должно стать братской могилой для еще сотни тысяч российских солдат. У Путина есть интерес продолжать бесконечную войну и пользоваться преимуществами военного времени. Да где же здесь государственный интерес России? Его находят лишь те, кто максимально далек от фронта. И хорошо, что далек. Никто в принципе не должен идти на эту войну, и я этого никому из них не желаю. Есть другие способы изменить свое отношение. Посетить, например, специфичное отделение госпиталя, например, челюстно-лицевой хирургии, как советуют знающие люди. Или хоть раз навестить семью с лежачим инвалидом войны. А лучше не раз. Развязать войну много времени не надо. Как и сказать какую-нибудь глупость в ее поддержку. А на уход за обездвиженным человеком тратится целая жизнь. Некоторых людей, конечно, не проймут ни фотографии разрушенных домов, ни истории, когда российская ракета или дрон-камикадзе, влетев в квартиру, убили разом целую семью с детьми. Таких историй много. Но кого-то они вообще воодушевляют, мол, украинцы же погибли. Малафеевский Царьград ввел в оборот понятие «вражеские дети» и прямым текстом, без политесов, предложил не считать украинских граждан людьми. Государственные телеканалы не отстают и регулярно запускают в эфир всевозможных маньяков, вроде вот этого. Ну, я хочу по поводу Харькова сказать, потому что иногда интуиция историка заменяет конкретные знания. Я, по-моему, месяц назад сказал, кабы не больше, что Харьков надо бомбить. Город имеет для украинцев большое значение. Ну, я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение. Вы не имеете в виду сейчас военное значение, да? Да, Что-то и так, я имею в виду моральное значение. Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество. Деморализующее. Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. И есть те, кого вдохновляют такие речи. В любой стране есть некоторое количество людей, которые рады избавиться от химеры, именуемой совестью. В нормальной ситуации этого сделать нельзя из-за общепринятой нормы. Но российский официоз и СМИ им как бы разрешили. Другая степень цинизма – это переносить такое же отношение на своих сограждан. Впереди всех транслировать, мол, умер, но за правое дело. Оправдывать смерть и увечья россиян на бессмысленной войне. Оправдывать горе миллионов их близких. На этой войне украинофобия и русофобия находятся рядом. Одно другому не противоречит, а дополняет. Каждый день продолжения войны против Украины – это узаконенное убийство российских граждан, которые еще и пытаются оправдать отдельные спикеры, кто на телеканале, а кто в частном стриме. Во ВКонтакте снова пошла реклама службы по контракту. Решили совместить две лжи в одном объявлении сразу. Слоган там такой: «Успей заключить контракт до подписания мирного соглашения». Или «СВО близится к завершению, успейте получить максимум». Тут же намекают на возможность заранее выбрать себе специальность оператора беспилотного летательного аппарата или водителя, чтобы не ходить в штурм в составе одноразовой пехоты. Хотя такой возможности на самом деле нет. И еще одна крайне распространенная манипуляция. Указана сумма более 5 миллионов рублей, которую можно получить в течение года. Только шанс прожить на фронте целый год есть далеко не у всех. Все эти агитки – повод поговорить о том, насколько добровольно сотни тысяч россиян участвуют в путинской войне. Довести миллионы работающих граждан до крайней нищеты в богатейшей стране, загнать их в кредиты и микрозаймы, и потом на каждом шагу подсовывать им рекламу, мол, получи миллионы, а воевать тебе не придется, чтобы заманить их на бессмысленную войну и отправить штурмовать остатки украинского села, это преступление против россиян. Немногим меньшее, чем приглашение всего лишь сверить документы в военкомате. У стримера, который противопоставлял интересы человека и государства, была странная фраза, мол, в интересах обычного человека спрятаться от мобилизации, если он не патриот. Я же убежден,
российский патриот будет прятаться первым, чтобы оказаться как можно дальше от нынешней войны, чтобы никого не убить и самому не пострадать ни за что. И с другими людьми патриот будет говорить, чтобы не поддерживали войну эту, тем более, чтобы не пошли воевать сами. Настоящий патриотизм в сохранении России, а настоящая Россия – это ее граждане. До завтра.